2012 году. В прошлом году, в осенью, ты представила коллекцию и посвятила ее королеве Франции Марии Антуанетте. В этом году какая идея твоей коллекции? Коллекция называется Face Future SSE. Коллекция о будущем. Очень хотела сделать что-то новое. Так у меня появились рукава, которые переходят в хомут, сильно встроенные украшения, в которые можно насыпать частичку земли, или что-то еще то, что ты любишь, носить это с собой. А почему вот именно такая идея будущего? В чем-то чем, а, идея была наше вдохновение? Вдохновилась чем и как пришла эта идея? А, на самом деле прочитала критику не про себя, а про другой Fashion Week, И журналисты просят что-то более дизайнерское, то, что более преподносится над утилитарным миром. Поэтому действительно хочется создавать что-то уникальное, не то, что ты можешь купить в любом магазине. Я с этим, в принципе, согласна. Хочу и дальше так творить что-то необычное. А покажи самую как бы, яркую вещь в своей коллекции, которой ты гордишься. Это платье у меня было на пригласительном. Такие рукава, это платье, пальто, жилетка. Оно достаточно теплое. Рукава отстегиваются. Можно отстегнуть. А, Также так вот это встроенное украшение. Тут больше песочка должно быть. Э -э Песочки, камни. Можно отстегнуть, высунуть, положить туда любую вещь, то, что тебе дорого. Все, что хочешь. То есть можно талисман смело туда ложить, и оно будет сохранять себя, да? да? Да. Какие планы на будущее? Очень хочу в Лондон. Лондон Вик.